Всем привет, дорогие друзья, с вами Мистер Дэш. Сегодня я буду показывать, как сделать автопечь в Майнкрафте и как сделать камин. Ну, довольно просто это сделать. Нам потребуется воронка, сундук и печь. Все. Ставим мы сюда сундук. Дальше воронки. Вот так. 4 штуки. Вот. И дальше берем сундук. Ну, это на Shift мы все делаем. Вот так, вот так. На Shift тоже. Дальше берем воронку вот сюда. Вот сюда. Извините, у меня провода там немного и неудобно. Вот так печь. И вот так. Дальше берем воронку. Вот так. И вот так. Потом еще воронку вот сюда и вот сюда. Берем сундук и ставим вот здесь, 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 здесь и здесь. Вот. Вот такая автопечь у нас получается. Мы ее можем проверить, если мы сейчас возьмем, к примеру, какую-нибудь еду, ну, к примеру, жареной свинины, стак, и возьмем еще уголька, стак. Вот так. Вот, если мы сейчас положим вот сюда сырую свинину, то, как видите, через воронку и у нас попадает сюда. А если сюда мы сейчас положим уголь, то, видите, у нас вот сюда попадает. И точно так же здесь. И потом, когда прожарится, вот, видите, он прожарился, и вот сюда он попадает. Вот, это была автопечь. Далее, чтобы сделать камин, нам потребуется красный факел, рычаг, раздатчик, редстоун, так, липкий поршень, адский камень. Вот. Ну, можно еще взять, к примеру, железный блок. Вот так ставим. Дальше так, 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 так. Вот сюда мы ставим адский камень. Так. Сюда. Извините, но я забыл, как я это делал. И если наберется минимум 50 лайков под это видео, я вспомню, как сделать камин и добавлю какой-нибудь еще механизм. И всем пока, дорогие друзья. До новых встреч. И всем пока.